У русских песен крылья лебединые, до глубины открытая душа. По вечерам над золотом рябиновым они плывут куда-то не спеша. Они плывут веселые и грустные, не прерывая кружевную нить. У русских песен бьется сердце русское, и от России их не отделить. Кабы знала я, ведала, молоденько чаяла, пустила б я волю по чистому полю, пустила б я красоту по цветам лазоревым отдала. Я брови да ясному соколу красуйся, красота по цветам лазоревым гуляй, гуляй, воля по чистому. Народная песня. О ней сегодня наш рассказ. О ее живых истоках, о ее извечной красоте и задушевности. Ведь именно она, эта песня, частица высочайшей музыкальной культуры нашего народа. В ней мы повествуем о том, что волнует, тревожит и радует наше сердце. Мы говорим о своей преданной любви Отечеству, о своих самых заветных чувствах, на которых, по словам великого Пушкина, основано от века по воле Бога самого самостояние человека, залог величия его. Когда мы думали о названии своего фольклорного театра, то оттолкнулись от имени языческого солнечного божества Ра, дающего людям радость, горение, творчество, и от многоцветия певческой традиции, которая вобрала в себя культуру всех народов, заселяющих огромные пространства Сибири. И родилось название «Разноцветие». Ну, а поскольку в имени славяне всегда видели предначертание судьбы, то и нам оно определило и творческую судьбу, и репертуар коллектива, и стиль его исполнения. За многие годы работы по изучению и исполнению фольклора Сибири удалось собрать уникальные материалы, рассказывающие о музыкальных традициях народов, заселяющих Томский край. Больше всего в наших программах песен и обрядов, которые привезли первые переселенцы из северных областей России – челдоны. Этот фольклорный пласт называется «старожильческим». Ну, а на особицу в группе старожилов стояли казаки. Это они чалили с Дона по малым большим рекам, возводили крепости и остроги, оберегали первые крестьянские поселения и помогали распахивать елани, таежные поляны. А в свободный час широко, с удалью и размахом, а иногда с затаенной грустью, распевали песни о своей матушке России. Как за Доном, за рекой, ёе там казаченька гулял. Он гулял, он это гулял по разгульям. Он гулял, ой, да поразгуливал. Кабы травушку рвал, на
ж ты конь, ты мой конь, ты не стой передо мной. Увези это ты конь. Когда мы готовим к исполнению нашей программы, ну, например, песни более поздних переселенцев из южных областей России, из Украины, Белоруссии, то мы прежде всего изучаем музыкальную стилистику фольклора этих народов, особенности распевов, своеобразие бытовой хореографии национального костюма, инструментальное наполнение, и стараемся уловить, как складывались в многоцветной мозаике новосельческого фольклора музыкальные фрагменты и краски, диалектные особенности языка, яркие художественные образы и характеры этих восточнославянских народов. Вчера курилась, положил я на полечко, пава разбилась, гоп, тюрара, гоп, тюрара, гоп, тюрара, положил я на полечко, пава разбилась, а пропади пара лало, пропади другая, а вернется ко мне лета, лета пинковая. За люлечку, копеечку, за штучек гроши, кури, кури, мой миленький, чернявый, хороший. Гоп, тюрара, гоп, тюрара, гоп, тюрара, кури, кури, мой миленький, чернявый, хороший. Гоп, тюрара, гоп, тюрара, гоп, тюрара, кури, кури, мой миленький, чернявый, хороший. Как духовное завещание всем нам, живущим сегодня, и тем, кто будет жить завтра, звучат слова русского ученого XX века Дмитрия Сергеевича Лихачева. Каждый человек обязан знать, среди какой красоты и каких нравственных ценностей он живет. Он не должен быть самоуверен в отвержении культуры прошлого без разбора и суда. Каждый из нас должен принимать посильное участие в сохранении народной культуры. Именно в этом мы и видим главное предназначение нашего коллектива. И иногда, к нашей радости, в фольклорных материалах удается найти совершенно уникальные распевы на стихи известных русских поэтов. Я надеюсь, что и для вас хорошо известные стихи Николая Алексеевича Некрасова, распетые жителями глухого села на реке Енисей, прозвучат неожиданно ново и позволят почувствовать особую глубину взаимопроникновения российской культуры. Что ты жадно глядишь на дорогу, в стороне от веселых подруг, знать зови. Все лицо твое вспыхнуло вдруг, и зачем так бежишь торопливо, запрочавшись тройкой во след?
уселся проезжий корнет. На тебя заглядеться не диво, полюбить тебя всякий не прочь. Вьется алая лента и грива, мчится рысью корнет молодой. Не глядишь с тоской на дорогу и за народная песня связывает воедино и времена, и традиции, и человеческие отношения. Именно через песню выплескивается и душа сибиряков. Отвага и терпение, удаль и щемящая печаль, пронзительная нежность к родным и близким, к каждому кусочку родимой земли. И меня уже давно не удивляет, откуда у молодых исполнителей способность так глубоко чувствовать и переживать, так бережно относиться к песням, которые они любят и поют. Всю гамму чувств, лиризм, шутку, озорство, лихость в поступках и помыслах, все, что так свойственно русскому характеру, стараются передать и артисты театра фольклора разноцветия, когда работают над реконструкцией старинных сибирских обрядов, праздников, гуляний и вечерок. Ой, подружка, запевай-ка, запевай, тебе легко. Ну, а мне не запевается, мотаня далеко. Ой, ой, я, да мне мотаня далеко. Ой, далеко, ой, далеко, далеко. Я сама вдали искала, мне никто не виноват. Ой, ой, я, да мне никто не виноват. Миленочка, избеночка, не дом, кабы я была не дом. Дурочка не плакала о нем. Ой, я, да я не плакала о нем. Ой, подружка, в поле вьюга расстилается кобыль. Кто красивых выбирает, тот останется один. Останется один.
неумелые, зато ребята смелые. Нам хотели запретить по этой улице ходить, стены каменные пробьем, по этой улице пойдем. Наша маленькая шалечка шали, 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 нашу маленькую шалечку никто не шевелит. Поиграй, гармошка наша, чужую разорвем. Сами по миру не ходим, мы другим не подаем. Дома ужинать садятся, сомневаются в нас. Где отчаянные головушки шатаются у нас. Что вы, девки, губы жмете, от хороших ребят ждете, к вам хорошие не приду. Мои плаки сейчас уйдут. Ой, вы мысли, все вы не кудышные, все вы неумелые, зато ребята смелые, все вы неумелые. Гармонь нова, 100-рублёва, свесели сердце мое. Пойдем плясать, земля колых-колых. Ребята хитрые, а мы хитрее их. Для кого я сад садила, кого я любила, никого я поливала, кого целовала. Ой, никого я поливала, кого целовала, целовала, не миловала, да ласкового парня. В качестве эпилога к фильму хотелось бы вспомнить, что более 30 лет тесная творческая дружба связывает Томское государственное телевидение и фольклорные ансамбли, которыми руководит заслуженный работник культуры России Галина Михайловна Дробышевская. Судьба этого талантливого педагога является собой пример безграничной преданности фольклорному искусству, глубокого изучения и бережного сохранения его истоков, формирования школы русского традиционного исполнительства. И, конечно же, пример полной самоотдачи своим ученикам, многие из которых, занимаясь с 6-летнего возраста в творческой мастерской Галины Михайловны, состоялись профессиональными музыкантами-фольклористами. Все это позволило театру «Разноцветие», созданному на базе Томского центра сибирского фольклора, получить при искренней и активной поддержке городского управления культуры высокий статус муниципального профессионального коллектива.
Только за последние 3 года артисты театра стали лауреатами и обладателями гран-при на крупнейших международных конкурсах. А за 17 лет работы коллектив «Разноцветие» предстал главным героем 8 телевизионных фильмов, в каждом из которых, рядом с самобытными музыкальными миниатюрами, зритель слышит проникновенные, идущие из глубины души, слова, пронизанные лиризмом и нежностью, слова признания влюбленного в народную песню мастера-педагога. Галина Михайловна, заканчивая нашу программу, мне бы хотелось, чтобы вы обратились к молодым людям, к молодым девушкам, ребятам, которые, может быть, еще не в полной мере почувствовали, познакомились и осознали всю красоту русского фольклора. Вы знаете, лучше, наверное, глубже, чем сказал об этом русский фольклорист Петр Богатырев, сказать очень сложно. Откройте душу русской песни. Она богата, она нарядна, она сможет держать себя в самом изысканном салоне. Она снимет плесень с вашей души, очистит душу и одарит вас такими подарками, какие не приобрести ни за какие сокровища в мире. Матерь! Родная Россия, вольная росы берез. Как ты певуча красива в жемчуге утренних роз. Синяя Россия.